Доброго времени суток всем гостям и подписчикам моего канала. С вами снова я, Елена. И сегодня мы с вами, дорогие женщины, а то и мужчины, которые зашли на канал, погадаем на то, что у нас, как знаете, в присказке, да, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Вот давайте на этом мы с вами и погадаем. Ну, проще всего стучит, гремит, это где-то рядом. То есть какие события где-то рядом с нами, которые более к нам приблизились. Вот. Какие нас разволнуют, а какие нас успокоят. Вот как-то так. Итак, кому интересно, присоединяйтесь, и мы с вами погадаем. Итак, смотрим. Что стучит? Да? Что стучит? 3 карты. Тузы стучат. Ох, тузы стучат. Посмотрите, выпали 2 туза. Это тузы обычно, они говорят о том, что какие-то события, прям накануне каких-то событий. Что стучит? А стучит пиковый туз, да? Пиковый туз, император. Предстоит какие-то очень важные дела сделать или подготовиться. Вас ждут какие-то очень важные дела. А так как выпадает император, то это может касаться лично ваших каких-то крупных дел, а также ваши дела сочетаются с какими-то, возможно, государственными делами. То есть важность каких-то дел предусмотрена. Вот. Это еще придется немного подождать, это не так прям вот скоро, но где-то уже вот-вот-вот на горизонте. Вот. Это касается лично вас. У кого-то это касается, допустим, ваших семейных отношений, у кого-то это личного вашего дела касается. Вот. И предстоят вот как контакты, обсуждения, допустим. Так что стучит? Стучат какие-то крупные начинания, дела, очень серьезные дела вас ждут. Давайте посмотрим, что гремит. Гремит, создает шум, несколько волнует, да? Гремит, перекид денег показан, карта Иерофант и показаны люди, да? Люди показаны. Так, карта Иерофанта. Карта Иерофанта, вот действительно, кто-то будет решать свои вопросы по браку, допустим. Вот, у кого-то бракоразводный процесс, у кого-то, допустим, кто-то делит имущество, никак не может поделить. Вот. Кто-то наоборот будет сочетаться браком, но я думаю, что нет, здесь идет перекидка денег, здесь вопрос будет решаться, знаете, может быть оформление чего-то, какой-то, допустим, недвижимости, но непременно кому-то нужно будет вот именно иметь дело с каким-то руководством, допустим, или с банками можно иметь дело, или вот именно какие-то государственные структуры, где нужно что-то будет подписать, получить разрешение, оформить, допустим, что-то, отчеты какие-то, может быть, кого-то ждут. Вот это в ближайшее время будет. Так, давайте посмотрим, что на пороге стоит. Я немножко продвину карты. Что на пороге стоит? Карта мага, карта рушащейся башни и карта девятка кубков. Так, я добавлю еще одну. Королева жезлов, карта дурака, 6-й аркан полюбовно, и императрица. Я так думаю, что вот так в одиночку навряд ли вы справитесь. Потому что здесь, вы знаете, рушащаяся башня,
вообще карта мага. Или, может быть, знаете как, если вы пользуетесь каким-то советом или услугой, или подмогой какого-то лица, вам придется, ну, это обычно адвокаты, допустим, или какие-то помощники, которые, ну, видите, выглядят как, допустим, специалист, то есть человек, посвященный в какое-то дело. Рушащаяся башня выпала на этих людей, поэтому я так думаю, с одной стороны, вам нужны будут какие-то помощники, и вам помогут решить крупные вопросы. А кто-то, на кого вы, возможно, будете полагаться, вот, не поможет. Человек, который считает себя специалистом или сведущим в делах, он просто или не сможет вам помочь, вот, или вы откажетесь от какой-то услуги. То есть кого-то вы будете отвергать, а кто-то вам придет в помощь. Вот. Вот так, потому что и получится все, получатся ваши дела. То есть это любого рода оформление документов, это какие-то отчеты, это выплаты, это, допустим, вы договариваетесь об ипотеке, вы решаете вопрос по какой-то недвижимости, по купле-продаже. Это что-то крупное, потому что выпал император. Понимаете, а император это придает делу статус и важность. Вот. И вы оказываетесь, смотрите, императрицей. Императрица это когда все получается. Императрица это когда все под вашим контролем. Императрица дает вам самой или самому человеку какой-то статус. Вот, поэтому даже образование, возможно, что-то будет касаться образования, допустим. Так. Ну, давайте посмотрим, что дверь откроет. Что дверь откроет? Какие-то тревоги идут по поводу того, что может что-то не получиться. Тревоги, вот смотрите, у многих связаны тревоги с крестовым королем. Вот, дом, крестовый король. Исполнение желания, звездочки. Ну, может быть, здесь вот именно тревоги вызывает мужчина, который имеет отношение к дому, к семье. Вот. Но вы посмотрите, здесь какие хорошие карты выпали этому мужчине. Вот. Или тревоги, допустим, меняются на благоприятную карту. Поэтому дверь откроют, скорее всего, знаете, сначала будет тревожно, а потом, допустим, вот у кого-то крестовый король, смотрите, вот он выпадает, вот, а у кого-то вот такое интересное сочетание, вы знаете, у кого-то отношения, допустим, выпадают, вот в дом попадает. Человек в доме это мужчина, допустим, да, ну пусть я не загадывала сейчас ни на крестового короля, там, ни на днового короля, какая-то радость вас ждет, вот именно контакты возможны, звезды, праздник, салют, допустим, да, вот, поэтому дверь откроют, какие-то тревоги сначала меняются на хорошие события, связанные с мужчиной, вот. Давайте посмотрим, что сердце успокоит. Сердце успокоит. Карта сделки выпала. Денежки вам выпали. Ух, и хорошие денежки. Это успокоит ваше сердечко. То есть какие-то успехи в финансовых делах. Вот. Это и переводы, это и получение каких-то финансов, это оформление. То есть дела, любые дела, связанные с финансами. И вам идет сначала сделка финансовая, как договариваетесь вы о чем-то, а потом получаете деньги. Возможно, это по контракту, допустим, что-то, или у вас работа, связанная с клиентами. Вот эта карта тройка пентаклей, да? Это вот как договорились, ударили по рукам. Вот. Это контракты, сделки, договора. И это вам дает, ну, можно сказать, золотую комбинацию. Вот. То есть это идут денежки. И это вам успокоит сердце. Итак,
Еще раз, что вас будет тревожить? Тревожить вас будет решение каких-то очень серьезных вопросов, по которым вам придется обратиться, допустим, в какие-то государственные учреждения или в какие-то крупные учреждения, принять решение. Да? Вот. Дальше, что еще будет вас тревожить? Решение финансовых вопросов по вашему делу, а также по браку, допустим, бракоразводные процессы, или дележка какая-то, или, допустим, оформление какой-то недвижимости. Вот это вас будет несколько тревожить. Вот почему? Потому что могут оставаться некоторые неясности. То есть то, что вам не ясно, а когда не ясно, естественно, тревожит. Дальше. Что дверь откроет? Дверь откроет отклонение, или, может быть, вы сами, допустим, с чем-то не справляетесь, вот, и вам идет какая-то услуга и подмога. Кто-то вам будет помогать в каких-то делах. А также вы, допустим, отклоняете участие одного помощника и принимаете помощь другого помощника. Ими могут оказаться кто угодно. Дальше. Теперь может быть так. Вы, допустим, решали дела каким-то одним способом, вы прибегнете к другому способу решения этих вопросов. В любом случае вы решаете, то есть, вот смотрите, карта дурака, и она потом меняется на карту императрицы. Вот. Возможно, здесь какое-то решение, допустим, по семейному вопросу, связанному с ребенком. Это тоже может быть. А также дурак меняется на императрицу. Карта дурака, она всегда говорит о каком-то риске, о какой-то неопытности, допустим, о пробеле в каких-то знаниях. Карта дурака, это, знаете, это как наобум, допустим, да? Вот. Это начало нового, это что-то нужно начать или чему-то научиться. Понимаете? Что-то научиться делать. Вот. Карта дурака говорит иногда о ребенке, о риске, о хаосе, о каком-то неупорядоченном ведении дел. Вот. И когда эта карта меняется на императрицу, а императрица карта системная, это карта системы, это карта порядка, это карта благополучия, это все под контролем, и это карта хозяйственности, хозяйка, у которой все под контролем. Кстати, и казна тоже при ней. Вот. Поэтому я так думаю, что, может быть, отказавшись от чего-то, будете сами, допустим, возьмете, так сказать, вожжи в свои руки и сами будете управлять всем этим делом. И у вас получится. От незнания, от какой-то неопытности вы придете, допустим, к какой-то упорядоченности. А также вам может быть подмога. То есть вариантов может быть много. Отклоняете кого-то, берете кого-то себе в помощники. У вас что-то не получается, и вы посмотрели, что кто-то с чем-то плохо справляется. Это даже ремонта элементарно может касаться. В квартире, там, во дворе, дома. То есть любой какой-то хозяйственности, да? Вот. И вот у вас плохо что-то получается сначала. Ой, чихнуть хочу. А потом действительно получается хорошо, потому что у вас все потом оказывается под контролем, и вы сами все умеете и знаете. Так. Что еще у нас двери открывает? Сердце, нет, это двери открывает. Это здесь идет, вот тут еще вмешиваются, допустим, у вас прямо как на пороге, да, стоит крестовый король, здесь показан. У кого-то это сын, у кого-то это мужчина, который, вот здесь выпали любовные отношения, здесь идет паж кубков, вот такая интересная карта, да, особенно кто вот гадает и знаком с картами, у него в чаше золотая рыбка, это исполнение желания, поэтому у кого-то может появиться любимый человек, у кого-то на пороге возникнет вот именно тот, кого вы ждете, вот, ну кто-то сильно любит, вот, писали мне в комментариях, что, допустим, для многих женщин важный мужчина – это сын, допустим, да, вот, и его жизнь, допустим, то есть вас могут порадовать успехи сына. Вот. Карта звезды в данном случае может указывать на праздник. Вот, допустим, у вас были какие-то переживания, а потом у вас выпала карта дома, то есть 4 жезлов выпала, потом выпал король,
любовное свидание или исполнение желания, потому что выпала звездочка. Вот. Это может быть и общение, допустим, звезды уже в наше время могут говорить и об интернете, допустим, да? Так что вот кто-то на пороге появляется, и это приносит радость. Или успехи мужчины, или успешное завершение каких-то контактов с мужчиной вам приносит радость. Ну и чем ваше сердце успокоится, здесь вообще прекрасная комбинация. Она начинается с тройки пентаклей, когда речь идет о том, что, знаете, как по договору работают люди, не как-то вот так вот, знаете, неупорядоченно, а вот именно по договору. Договариваются, может быть, какие-то цены устанавливаются или обговариваются какие-то цены. Это может касаться работы, как работодатель, допустим, да, и работник. Это может касаться вашего личного, допустим, дела, когда вы работаете сами на себя. И что вы получаете? И вы получаете денежки, вам идут деньги. Вот именно комбинация деньги, переводы какие-то, выплаты какие-то. Вот, и вы получаете деньги. И этим ваше сердечко успокоится. Ну, вот такая, знаете, как капля такая бальзама, да, на душу. Так что вот так как-то будут выглядеть дела в ближайшем времени. Кому было интересно, сейчас, кстати, знаете, как и карты будут ложиться как-то, ну, по-особенному, скажем, вот, и ситуации будут просматриваться тоже. У тех, кто гадает, они как-то, знаете, как будто бы вот открывается еще какой-то канал информации. Почему? Потому что идут предрождественские гадания. То есть, если по католическому календарю смотреть, вот, то 25 декабря у нас идет Рождество. Вот. Но потом вообще наполняются дни, особенно от 1 да, числа 25 декабря до 7 января, когда идет по православному календарю Рождество. Вот эти дни какой-то особой энергетикой наполняются. С 7 декабря по 19 января, по крещение, ну там еще у нас вклинивается по старому стилю Старый Новый год. В общем, вот эти все дни, они как будто бы в воздухе витает вот какое-то волшебство. Вот кто-то его прям вот, знаете, ощущает, да, то есть говорят, ой, я люблю Новый год, вот, или там рождественские какие-то праздники, вот, потому что вот какой-то сказочностью, да, пахнет, вот, как будто бы какими-то чудесами, как будто бы что-то должно произойти необыкновенное. Вот пока человек верит вот в это необыкновенное, вот, он остается, знаете, немножко ребенком, потому что в детстве, да, сказки в детстве, то есть веришь еще в какие-то чудеса, это прекрасно, когда люди в это верят, поэтому, ну вот кто сам гадает, кто сам умеет, вот гадайте в эти дни. Информация будет к вам идти непременно. Ну а с вами была я, Елена. Всего вам самого-самого доброго. До свидания.